Да, добрый день. Хочу сегодня... Я психотравма, консонанс-терапевт, танцевально-двигательный терапевт. Очень много у меня тоже терапии. И хотела бы поделиться своим опытом, потому что действительно наше обучение, сколько в терапии, столько учишься. И только после того, как я получила инструменты в консонанс-терапии, я немножечко остановилась в обучении. Не остановилась, а Стала более качественно выбирать. Не остановилась да, в развитии, но остановилась в собирании обучений. Окей, okay. да, все, да, я... Да, презентацию. Есть, видно, слышно. Так, ну, ага, она, а она у меня не кликается, да? А так кликается. Все, поняла, кликается. Я рада вас приветствовать и о чем хотела бы поговорить. Именно хотела раскрыть бы сегодня эту тему. Почему? Потому что в консонанс-терапию я пришла уже с опытом работы. Я пришла с тем, что у меня уже были клиенты, с которыми я работала и со взрослыми, и с детьми. Но когда обращалась семья ⁇ Помогите мне ⁇ я тут практически терялась, я не знала, как им помочь, потому что... Знаний было множество, но откуда и куда идти, какой-то структуры не хватало, не хватало того, чтобы клиент дождался того, что будут какие-то результаты из тех методик, которые я знала. И как бы семья должна быть, и есть такая цитата, как семья это один из шедевров природы, но по клиентам своим, очень многим я слышу, что они не хотят вспоминать ни о семье, ни, роди... ни, о родителях. К сожалению, такой опыт. И объятия семьи могут длиться всю жизнь, если там было тепло и комфортно. Но сегодня люди приходят и хотят по-другому строить отношения. Они хотят, чтобы в семье было комфортно. Они хотят обниматься, но не знают, как это сделать, потому что в каждой семье было по-разному, и опыт у каждого свой. Поэтому для того сегодня хочу поделиться не тем, как именно молодежь, которая формиру... вот только начинает общаться и тоже приходит в терапию, что меня очень радует, но именно теми моментами, когда приходит семья молодая, у них есть уже ребенок, и, и когда этот ребенок приходит в социум, приходит в садик или приходит в школу, и родители не знают, как быть, потому что начинаются истерики, начинается такое поведение ребенка, с которым родители не знают, как справляться, тут они впадают в свои состояния. И либо приходят с тем, что помогите, я не знаю, я не хочу кричать, но кричу, либо сделайте что-нибудь с ребенком, что-то, наверное, с ним не так. И как, как к скорой помощи? Приходят к психологу или к психотерапевту как к скорой помощи. И вот в эти моменты мне очень помогла... Консонанс-терапия, потому что она целостная, потому что она структурированная, потому что в ней есть протоколы четкие, и я могу объяснить хорошо родителям в начале дороги, куда мы идем, что происходит, и что будет, и как нужно работать, что мы взращиваем взрослую часть личности и, и, взрослому оставаться в этой взрослой части, а не э, поступать так же, как ребенок, тоже истеричить, тоже падать, тоже э, начинать кричать на ребенка. Э, и очень часто эти родители испытывают такое, э, такие чувства и стыда, и вины, и когда они четко понимают структуру, когда они понимают, что происходит, конечно же, получается качественно работать с эмоциями, и у родителей проходят эти сложные эмоции, как вина, как э, то, что они плохие родители, и они могут разобраться, действительно, когда они понимают, что есть причины такого поведения ребенка. И если раньше это было, да, было и много диагностик, и было много арт-терапевтических методов, но не было четкой структуры откуда и куда, не было четкого понимания критериев, что такое взрослая часть, да, то сейчас я полностью пользуюсь теми инструментами, которые есть в консонанс-терапии, и мы сегодня можем диагностировать и увидеть, уровень эмоциональной грамотности родителей. И можем увидеть э, уровень знаний про стабилизацию, восстановление своей целостности. И родители четко уже понимают, где э, все-таки все, все -таки поведение ребенка или все-таки это поведение, их поведение, когда они не смогли по-взрослому отреагировать на ситуацию. И тогда они впадают либо в гиперконтроль либо когда совершенно нет контроля и у ребенка состояние, что он как на какой-то растет какое-то время, а потом он не знает, как, как поступать, когда приходит в социум. Он совершенно тогда беспомощный. И еще хуже, когда это 19-летний, 20-летний молодежь такая, которая тоже не знает, как Решать, как, как поступать, потому что у него всегда была подстраховка родителей, у него не было границ, его всегда защищали от любых ситуаций, и он не, не, мог, не брал ответственность на себя. И родители считали, что это нормально. К чему я веду? К тому, что без понимания действительных причин проблемы. Очень часто мы не можем знать, куда мы двигаемся, и не можем решить эту проблему. Она не уходит. И кричать на ребенка будут родители либо периодически, либо постоянно, либо там другая какая-то проблема. Либо даже бить этого ребенка могут только потому, что они не владеют своей грамотностью, своей целостностью, своей гармоничностью. Всеми этими инструментами я сегодня пользуюсь. И огромное спасибо э, Светлане и э, тому, что мы можем сегодня обучаться консонанс терапии. И я бы хотела, действительно, очень хотела бы, чтобы весь мир узнал про этот замечательный метод, и пользовались э, как психотерапевты, так и э, клиенты приходили и помогали себе точечно, качественно э, решать свои проблемы проблемы. Понимание причин поведения взрослых помогает строить конструктивный диалог с детьми. А, так. Если говорить о э, результатах, которые родители видят, э, и срок может быть очень, очень короткий, потому что есть четкие э, Протоколы есть четкие, четкое понимание, как вести работу. Это умение выражать эмоции конструктивно, взрослые научаются, понимание причин проблемы и умение тогда качественно решать конфликтные ситуации. В то же время ребенок учится вести диалог, повышается эмоциональная грамотность и умение выстраивать границы появляется. Почему? Ну, например, Недавно совершенно был от... отзыв у меня буквально вчера. Клиенты отозвались, что ребенок пришел в детский садик, и он менял уже детский садик не в первый раз. И когда в этот раз он пришел в новую группу, и другие детки начали его как-то цеплять, он смог сказать, стоп, я со мной так нельзя. Это говорит ребенок, но если бы научить только ребенка. А взрослые в это время так не поступают между собой, так не общаются между собой, ребенок этому не научится. Как бы мы ни хотели, чтобы ребенок так говорил, если родители не пользуются этими знаниями, если они не демонстрируют своему ребенку такое конструктивное поведение, ребенок не сможет проявлять такое поведение в социуме. Поэтому для меня лично это очень такой весомый отзыв. И, и, в принципе, это, опять же, не 5 лет, не 6 лет терапии. Это, если говорить о том, как родители поняли, поняли причины, в принципе, это одна-две встречи. А Решение проблемы, изменение поведения ребенка наступает практически сразу же. Одна-две встречи, четыре встречи. Э, за, по моему опыту, это уже э, практически э, меняется поведение в семье. И, конечно же, потом я приглашаю в личную терапию родителей, потому что одно дело понимать, другое дело все-таки... Э, действовать, менять это поведение, которое сформировалось за многие годы, и защитное поведение, которое защищало этого взрослого от его травм, которые были еще когда-то там в детстве сформировались, и психика этого взрослого начала защищаться и защищается до сих пор, чтобы это поведение поменять, сегодня нужно не просто попрактиковаться, а понять эту проблему, зайти в эту проблему, понять эти триггеры, то, что говорили мои коллеги в предыдущие выступления, разобрать ее, и тогда поведение меняется, и тогда это не сложно, и тогда это похоже на то, как я, я понимаю четко, что происходит, я понимаю, где я, где я не так реагирую, и я могу так не делать, потому что уже нет в этой части столько напряжения. То есть проработав качественно проблему, уходит напряжение, и человек поступает совершенно по-другому. Я очень рада, что сегодня я могу так помогать семьям, что эта работа не длится на годы, и что взрослые научаются брать на себя ответственность той меры, которая действительно нужна того уровня. То есть целостная система в консонанс терапии помогает понять эти границы ответственности, устанавливать их и безопасно воспитывать личность в семье, безопасно быть в контакте друг с другом в семье понимают тогда родители, что есть базовые потребности, что есть нарушение базовых потребностей, а что есть следствие травм. После нескольких консультаций, ну, конечно, в зависимости от того, насколько травмирована личность, но все равно это намного быстрее, чем было раньше, до того, как я пришла в терапию, в консонанс терапию, сегодня взрослые четко могут это понимать. И тогда также они понимают четко, в какой части личности они находятся. Или они общаются со своими детьми как дети, или они начинают использовать те инструменты, инструменты которыми инструменты тела инструменты э, то что действительно у них есть те ресурсы которые у них есть чтобы найти этот э, взрослый контакт здоровый здоровый контакт с ребенком то есть э, взрослый может понять где ему э, важно укрепить свою взрослую часть если ему э, все-таки сложно он идет в терапию Опять же, это про то, что не постоянно он в терапии находится. Он решает свой запрос и потом возвращается по мере необходимости. Опять же, по своим клиентам могу сказать, что это когда возникают такие ситуации, которые действительно у человека проявляются так, таким образом, что он действительно не знает, как, когда он то тогда он приходит в терапию, продолжает ее. И, а, а, а то, что он мог решить уже сам, он может уже решать сам. Меня очень радует, что мои клиенты всегда меня рекомендуют. И в основном у меня клиенты, которые приходят по рекомендациям тех клиентов, которые были у меня. И взрослые. Те, которые обращаются сегодня, я знаю, что у них в семьях здоровая коммуникация, что они воспитывают ребенка, они могут защитить своего ребенка, вместо того, чтобы, я не знаю, реагировать таким образом, что я не знаю, что сказать, но это же воспитатель, это же учитель, да, либо тоже у меня такой был опыт, когда взрослые не могли реагировать на то, что там... В семье происходит от бабушек-дедушек, и после консультации они уже находили тот уровень защиты, не агрессивный, не резкий какой-то, но все-таки защищали своего ребенка, вместо того, чтобы позволять всякое разное поведение, о котором не знают другие взрослые. То есть уровень вот этой ответственности он выбирается, и это очень-очень помогает в помощи семье. Поэтому в результате возникает взаимопонимание в семье, встает лучше. Взрослые могут прийти на индивидуальную терапию, проходят ее и потом продолжают по мере необходимости. И качественное, точечное понимание решения проблем помогает выходить из конфликтов и ситуаций. Только взрослые управляют пространством. Именно взрослые берут ответственность за то, как воспитывается ребенок и что с ним происходит. Состояние взрослых ⁇ это основа отношений с ребенком. Если же взрослые не берут на себя этой ответственности, к сожалению, ребенок будет чувствовать себя как не в своей тарелке, и он будет проявлять это своим поведением. Так, поэтому я пригла приглашаю в сотрудничество.